Здравствуйте, уважаемые зрители! Вы на канале Маркет Камин. Делаем электрические камины. Сегодня у нас камин Новелла. Классический камин. Размеры у них бывают разные. В данном случае ширина камина 1,5 м, высота 90 сантиметров, глубина 35 сантиметров. Очаги тоже мы устанавливаем разные. В данном случае стоит панорамный очаг. Вот у него выпуклое такое стеклышко. Называется он Панорамик 25 кварц. Один из самых популярных очагов. С таким вот ярким эффектным пламенем. Внутри прям такие лежат большие поленья. Это не нарисовано, это не телевизор. Там за стеклом действительно вот прям такие вот обугленные типа деревяшечки. Красиво вьется пламя. По бокам имеется кирпичная кладка. Очаг работает на светодиодах. Электричества много не потребляет. В комплекте идет вот такой вот пульчик. Можно включить звук. Можно настроить температуру обогрева. Здесь есть климат-контроль. С пультика ставите нужную температуру. И камин автоматически ее будет поддерживать. Натуральный шпон. Цвет махагон. С такой благородной краснотиночкой. Цвет мы делаем любой. Очаги тоже бывают разные. На сайте смотрите подробное описание. Кому понравился данный камин, звоните, пишите. Сделаем вам такой же. В любом другом цвете. С любым очагом. Если сомневаетесь в выборе цвета, привозите на производство к нам деревяшечку какую-нибудь, полочку, дверку от шкафчика, либо присылайте фотографию в хорошем качестве, соответствующую действительности, и мы подберем цвет максимально подходящий. Не забудьте подписаться на канал, поставить лайк. Всего доброго!